В народной медицине немало рецептов, которые способны эффективно и в кратчайшие сроки вылечить этот надоедливый недуг. Одним из таких рецептов является микстура из банана, меда и воды. В этих продуктах содержатся мощные ингредиенты, которые успокаивают горло, очищают легкие и способны вылечить затяжной кашель и тяжелый бронхит в короткие сроки. Сезон ОРВИ и гриппа в самом разгаре, и каждый человек хоть раз в сезон все же подхватывает вирусы. Если в начале простудных заболеваний человека достают насморк, чихание и высокая температура, то на 4-5 день в симптоматике появляется кашель и хрип. Лечение не стоит оттягивать, так как любое простудное заболевание может дать серьезные осложнения. В народной медицине немало рецептов, которые способны эффективно и в кратчайшие сроки вылечить простуду. Одним из таких рецептов является микстура из банана, меда и воды. В их составе есть витамины, аминокислоты и микроэлементы, а благодаря вкусовым качествам такую смесь с удовольствием будут принимать как взрослые, так и дети. Нам понадобится 400 мл кипяченой воды, 2 спелых банана, 2 столовые ложки натурального меда. Сначала чистим бананы и разминаем с помощью деревянной ложки до образования кашицы. Перекладываем бананы в кастрюлю, заливаем воду и даем настояться в течение получаса. Далее добавляем мед, ингредиенты тщательно перемешиваем. Смесь процеживаем и целебный сироп готов. Такое средство необходимо принимать по 100 мл 4 раза в день. Курс лечения составляет 5 дней. Спустя всего 2 дня вы почувствуете значительное улучшение своего состояния. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!